Так, ну чё, привет, Даня, как дела? Как твой стрим? Мой стрим закончен, дела отлично, теперь я на твоем стриме. Самые интересные вопросы, которые Саша может задать Дане, Да. а Даня И может наоборот. задать Саше, и наоборот. Друзья, второй сезон открыт, 10 тысяч долларов призовой фонд, открыт уникальный дивизион матчмейкинга, где вы можете поиграть с друзьями. Все к нам на самую профессиональную лигу в СНГ. Можешь показать прям сходу свои детские фотки? Детские фотки, а где мне их-то взять-то вопрос? Ну, я слышал то, что ты где-то их показывал. Если честно, вообще не стесняй своих детских фоток, если ты какой-то чё там вопрос. не так? Я просто- Не, у меня было пару фоток реально, где просто у меня была набита голова. Вот, очень сильно. Потому что меня в 3 года обижали. Но это я стебу сейчас. Да не, у меня ничего не... У меня обычные стандартные фотки, я не знаю, что это за такой стеб. Это кто-то пошутить решил, тебе сказал. У меня обычные стандартные. Я даже их нигде не храню. И, альбом у родителей, наверное. Но я тебе обязательно покажу. Окей, хорошо, я просто хотел, может быть, чтобы все... Может быть, там что-то... Не, может быть, там какой-то трэш, знаешь. Ну да, я не знаю, потому что там прям весь прыскавый. А что ты какой-то, хотел увидеть? Что толстый, ты... пухлый. Ну, допустим, пухлый. Да нет, пухлый Не, как раз ну, я стал пухлый это позже. нормально. Пухлый я стал как раз позже Слушай, уже. когда ты слышишь слово «астралис», Да. какие у тебя эмоции возникают? А на что ты рассчитываешь? Что я тебе скажу, что меня в дрожь бросает, и мне плохо становится? Ну, не знаю, может... Это профессиональный подход. Профессионализм ассоциируется с ними. Вот Астралис. Абсолютно нет никакого там другой какой-то ассоциации. Лучшая команда мира и профессионализм на сегодняшний момент. Вот кто такие Астралис. Ну, хочется их в следующий раз, вот в Польше, когда будет игра, хочется их дернуть? Да хочется просто выиграть турнир, вот, наверное, на это в первую очередь ставишь цель. А по ходу бывает, ты настраиваешься на одну команду, и вроде как бы она типа вот на виду, топ-1, а ты приезжаешь на турнир, и какая-то другая команда, одна-две, они просто в этот момент очень много тренировались. Я с таким просто не раз сталкивался. И банально просто выдают тебе какую-то нереальную игру и просто обыгрывают. Ты вроде хотел обыграть Астралис, а тебя обыграли там какие-то, ну не знаю, если ты смотришь, знаешь, там какие-то фейзы или Маунспортс, какие-то команды, которые... И все. И у тебя получается, ну как бы, то есть надо готовиться ко всему. Если ты хочешь выиграть такой чемпионат, как мейджор, как чемпионат мира, Понятно. да, к примеру. Реальный интерес у меня вызывает, во-первых, в первую очередь сама игра, да, как бы я с детства играю в Counter-Strike, у меня был большой просад, когда я там занимался музыкой, и у меня не был даже компьютера, да, и сейчас я возвращаюсь, потому что семейная жизнь, тусовки ушли на второй план, иногда дома хочется и самому подзалипать, да. Мне интересно, есть большой рост и большая динамика в киберспорте, в вливании денег, да, в призовых местах там, и так далее. Чего не хватает именно в плане промоушена для каждого игрока, потому что именно личности не сильно узнаваемы вне киберспортивной тусовки. Понимаешь, да? Да, я понял твой вопрос. Ну, первое, это то, что в принципе, то есть сам этот киберспорт, он ему там сколько там, ну там реальных там 15 лет, да, то есть может там плюс-минус там 17. В принципе, это молодой спорт относительно, если сравнивать его там с футболом или с чем-то там. И в принципе за короткий период времени это все очень довольно-таки неплохо раскрутили, но это, соответственно, раскручено именно в геймерской тусовки, скажем так, да. А в обычной жизни, то есть компании, которые приходят на рынок или просто которые есть там на рынке, ну любые, да, вот возьмем там Lays какие-нибудь, да, которые занимаются рекламой, им легче прийти к чуваку, у которого там 2 миллиона, 3 миллиона подписчиков, чем к чуваку, у которого там 200 тысяч, к примеру, да, и с ним работать. Соответственно, из этого и строится реклама, то есть здесь нету спроса пока что еще такого. Но чем больше ты популярный у себя, то есть самые топовые популярные геймеры в мире, к ним уже идут запросы, даже вот в России сейчас, может, ты видел, не видел, но там Дотер, допустим, рекламирует там Джилет, к примеру, уже сейчас, да, то есть потом Паша Бицепс, слышал такое-то? Да, вот, он рекламировал магазин какой-то электроники. Или хлеб, что он там, хлеб нарезал?
Ну, он рекламировал, то есть это профессиональная съемка была, у него был контракт за нормальные уже деньги, за хорошие, и он рекламировал в России вот магазин электроники. Собственно говоря, это постепенно выходит, но не хватает просто, пока нужно еще время, нужно еще раскрутки. Это первое. Второе, мы говорим про нашу аудиторию, и у нас как бы все, вот в отличие от Запада, медленнее, да, все это движение идет. Соответственно, если мы возьмем там американских каких-нибудь игроков, то, ну, многие просто стримеры зарабатывают уже миллионы долларов в месяц, и вообще не парясь, И у них как бы идут и контракты, и неузнаваемые, ну, просто нереально узнаваемые там, ну, везде, да. Соответственно, как бы к нам это просто... Как во всем, к сожалению, медленнее чуть-чуть как бы движение идет. Окей, как ты думаешь, трэш-ток, если добавить прям вот настоящий трэш-ток, как в КС, знаешь, переписываются, я там тебя ебал и так далее, да? Если его добавить в турнирную историю, там, чтобы в Инстаграме зарубались, в Твиттере, игроки, добавило бы это интереса? Да, я думаю, добавилось хайпа. Хайпа нужно. Больше наводить хайпа. Так давай прямо сейчас засрем Астралис. Ну, ты же понимаешь, ты-то можешь это сделать, а мне с ними потом еще играть. Мне еще с ними потом видеться. Ладно, я понял. Мне кажется, это бы вывело бы на другой уровень, потому что UFC, в свою очередь, когда просто были, значит, там файты, особо не интересно было смотреть. А когда начали еще и зарубаться, понимаешь? Конечно, я тебе больше скажу, что вот таких, как ты, не хватает. Вот ты пришел сюда, это добавит хайпа, понимаешь? Ты человек, который пришел с другой индустрии, скажем так. Вот таких нужно больше, чтобы либо стримили, либо как-то с этим связаны были, больше показывали. То есть на самом деле вот мне там пишут какие-то игроки, или моим друзьям пишут игроки там сборных там Украины, России, или там просто каких-то клубов по футболу. Я тебе больше скажу, там Неймар, допустим, болеет там реально за бразильскую команду, он играет в КС. То есть это как бы чем больше будут чуваки, которые вот с других видов спорта, либо какие-то там хайповые популярные личности будут какой-то... Опа, обезьяна пришла. Нормально. Банан ему дай просто. Было у тебя ли желание когда-то записать геймерский трек вообще? И вот не думал ты как бы... Вот мы вот сейчас с тобой там познакомились, замутить какое-то вот такое направление. Может быть, какое-то... Я тебе больше скажу. У меня даже есть чувак, который написал пару прикольных треков, то есть, но они не использованы. Да, есть направление, есть возможность это все дело сделать. И замутить какой-то геймерский сумасшедший клип. То есть представь себе, что ты там в этом направлении еще себя захайпить с точки зрения, что вот я в перспективе могу быть стать там типа... Я вообще за любые коллаборации. Я могу сказать, что вот про Амирана, да, написали. Первый артист, по сути, который сделал какую-то коллаборацию с блогером, это был я с Амираном, это было 3 года назад. Тогда все думали, что ты, блядь, какой YouTube вообще с камеркой, там люди ходят, да. Сейчас я понял, что мне хочется шагнуть в киберспорт. Многие там в моем возрасте уходят с Твича. В твоем возрасте, прости, сколько тебе лет? 29. Ну, ты понимаешь, да, сейчас мелкие как бы в Твиче там просто орудуют. Отвечая на твой вопрос, я всегда за, давай подумаем. Если это будет где-то использоваться, сделаем что-нибудь хайповое, прикольное, веселое. Главное, чтобы это было в тему. Ну, конечно, но надо делать хорошо, чем делать вообще какую-то херню, ну, понятно. Да, 100%. Ну, круто. По поводу игр еще, потому что людям, во-первых, интересно, в принципе, вообще эта история, да. Понятное дело, что топовыми киберспортсменами мало кто станет, да, но шагнуть именно в киберспорт, это было бы интересно вообще для всех тех, кто здесь сейчас находится. Скажи мне, как объяснять родителям, если ты вообще понимаешь, о чем речь, да, как объяснять родителям, что там мама, папа, это нужно, там, это для дела, когда им лет по 15-16? Старый, отвечать нет, это очень просто отвечать. Если 10 лет назад задавали мне такой же вопрос, то можно было объяснять, там, мы серии примеров, как мне объясняли, допустим, родители. Не то, что объясняли, я объяснял родителям, я просто говорил, там, показывал, вот, там, и они больше в меня как бы верили и поддерживали. То сейчас все делается очень просто. Ты берешь, просто открываешь какой-нибудь турнир хайповый, тот же мейджор, показываешь просто призовой фонд $1 миллион, это по Counter-Strike. По другим дисциплинам уже вваливают десятки, сотни миллионов долларов призовые на пару лет. Да.
В Доту там есть International, есть там PUBG, допустим, которые там сказали, что там будет, и так далее. И там много таких игр, да. Соответственно, ты показываешь призовой, первое, то есть вот Лимон. Второе, ты показываешь просто сам турнир. То есть если нет возможности полететь на турнир, ты показываешь на Ютубе просто, как это, что это. Да, вот хватит только показать тот же Кёльн. Сколько в год может вот в среднем нормальный киберспортсмен именно в КСе зарабатывать бабла? Да все очень многое зависит. Если говорить только брать игру и зарплату, Да. то это в год это больше там 100 тысяч долларов, 200 тысяч, может быть, долларов. И в зависимости от того, там Astralis, вот по официальным данным, только заработали за прошлый год, 18-й, по-моему, 2,5 или 3 миллиона долларов на команду. Вот раздели. Но они собрались, братан, очень крепко за всю боль. Вот. Ну, понятно. Но я тебе скажу, что у них вот тренер, Зоник, в 2010 году, когда собрались только Нави, вот мы собрались. Слышишь меня? Да, я слышу, я выкладывал. Вот, мы играли против вот этого парня, Зоника, они были тогда МТВ. И мы у них, вот мы с ними первый раз с Нави встретились и сыграли с ними где-то за 2,5 года матчей, наверное, 15, из которых это было там 2 турнира чемпионата мира, к примеру. Там, один был финал, где мы выиграли у них на овертайме. Так вот, за эти 15 матчей они у нас не выиграли ни разу. Чтобы ты понимал, какие бы ситуации не были. Ну, понятно. И сейчас он пошел, сделал паузу, пришел сейчас и просто мстит мне и всей команде Нави, потому что мы сегодня вторые, а они вот первые, и они, конечно, красавчики. Но у них, я тебе скажу, все это дело, уже все это понимают и понимали, что будут выходить на профессиональный уровень. Понятно, потому что там, где бабки, там профессиональный уровень. Ну вот, у них есть спортивный психолог, с ними работает там тренер, как бы, ну все как там, знаешь, в футболе. Ну понятно. Вот такая Да, история. Паша, Два вопроса. давай. Первый — это какие мысли есть вообще по поводу женского киберспорта? Грубо говоря, у девочкам есть место в киберспорте или нет? Интересуется чат и много кто на самом деле. Ну, то, что девочки попадают в киберспорт, ну не знаю, люди, компании не хотят вкладывать почему-то в женский киберспорт, считают, что когда-то это было актуально, сейчас это как-то не очень развито. Да. Не, но если как бы будут играть красивые девушки и это все будет хайпиться, то могут, конечно, вкладывать нормальные деньги. Машка у меня играет в Sims, как думаешь? Может поучаствовать в каком-то турнире? Надо посмотреть. Ну, вот, допустим, был в Китае турнир, и там, по-моему, первое место для девочек было 100 тысяч долларов. В принципе, неплохо. Все, иди тренируйся, давай. И второй момент. Сейчас все чаще и чаще российские киберспортсмены и СНГшные, из Украины и так далее становятся, попадают в основу западных коллективов. Как вообще, какие мысли на этот счет? Круто ли это, что наше становится востребовано везде? Или это уже давно не новость, и в принципе наш регион всегда... По поводу того, что наши геймеры... Это на самом деле очень круто, что наши геймеры начали играть за рубежом, и мы, крутые, нас ценят, любят, уважают. И в первую очередь, наверное, потому что у нас есть какой-то стержень, какой-то такой наш боевой дух, и мы заряжаем им европейцев, которым это не хватает. Потому что европейцы, они очень такие, знаешь, у них менталитет такой педантов, да, они играют спокойненько очень, но зато им это и в то же время помогает. Но когда приходит какой-то такой чувак, заряженный с эмоциями, типа там, давай, сука, пошли, там орет, знаешь, это может реально помочь. Поэтому... И плюс наши, талантливые ребята, как и во всем, в принципе. Играю в КС. Я когда выигрываю, я рой радуюсь. Мы сейчас узнаем. Да, а когда проигрываю, я просто как камень сижу, меня бесит все, мне хочется разъебать монитор. Ну, это надо спокойнее. Так, откуда? Вот я тебя увидел в кофте Нави, да? Как вообще, откуда ты узнал эту команду? Как ты топишь за нас? Вообще, что-то расскажи про это. Смотри, все очень просто. Год назад где-то пообщался с Федей Смоловым на каком-то мероприятии, и он мне говорит, давай поиграем в КС. Ну, как-то зашел разговор про киберспорт. Я интересовался всегда, смотрел, знал, думаю, куда мне уже играть в КС, блин, в детстве я играл. Он говорит, да ты что, там вообще все поменялось, интересно стало, картинка, круто. Я говорю, давай. И я начал потихоньку там сетап сделал, начал играть, вспоминать, поиграл с ним, поиграл там с другими ребятами, заходил на Twitch смотрел, как люди играют, да, другие.
и интересовался разными командами, смотрел, какие СНГшные, какие более российские. Ну, короче, понятно, значит, это... Не было предпочтения никакого, пока в один день, я не помню, под какой фоткой ты мне написал коммент. Я вижу, галочка есть. Угу. Захожу и вижу то, что там капитан... А когда это было? Это было давно, это было прям осень, да. И я такой думаю, нихера себе, ну, красава, круто. И все, и думаю, ну, раз так сложилось, то буду топить за Нави. И после этого... Просто после моего коммента. После твоего коммента я пошел, зашел, посмотрел, какая Кстати, у вас... напомните все, ребята, все, кто вот... Реально. Да. Я Это зашел, важный посмотрел, момент. кто у вас играет, там, посмотрел на как пуляет Simple. Что еще? Посмотрел ваш мерч, он мне тогда понравился, кстати. Ты, кстати, носишь нашу кофту, блин, это вообще И вот респект. Паша мне подогнал на Новый год Рики Ди кофту с Нави. И я прям кайфанул, думаю, вообще зашибись, она клевая. Круто. Выложил без задней мысли, не знал, увидите вы или нет, видишь, как все срослось. Поэтому все дело случая, все трушно и все дело На случая. самом деле это история, дело случая, потому что, многие как бы знают реально, я думаю, и которые следят. Ну, то же самое, как там, не знаю, там, ты вот любишь, я так понял, ты за футболом любишь следить, Да. Вот. Ну, а вот здесь реально дело случая, прикольно. Но игры, есть у тебя такое, что ты вот там, не знаю, там, болеешь, топишь, нервничаешь, такого? Да, сейчас, конечно. Да? То есть, а как ты не будешь топить, если ты, допустим, интересуешься командой? Я помню, я какой-то турнир смотрел в онлайне, когда вы играли, я не помню с кем. Это был финал 100%. Я сидел и переживал, потому что, я знаю, что ты там, мы с тобой, это эпицентр был, да? Ну, короче, Да, который мы проиграли, скорее всего. Потому что эпицентр мы проиграли. Да, мы к смотрели, сожалению. да, проиграли, по-моему. Ну, короче, и потихоньку вовлекает это меня, мне это интересно. Круто. А кто из твоих знакомых вообще есть вот ребята, которые там, не знаю, известные личности, может, какие-то, или просто Тоже кто играет? интересуются, нет, болеет, интересуется, кто знает, не знаю, какие-то такие моменты. Смолов знает и интересуется. Смолов, да, Смолов. По-моему, насколько я знаю, он болеет за Virtus.pro и прям о них постоянно говорит. Я знаю, что он, по-моему, с Молос Флейми общается. У нас игрок такой в команде, но он мне говорил не раз. Хорошо. Да, и он причем играет как бы топ. Он скидывал фотку, мы с ним переписывались, что он глобал, там взял у него ранг, так что... Взял глобал, это уже неплохо, круто. У меня сержант. Но мне похер. Самое интересное, что мы сможем с тобой пошпилить, неважно, сержант или нет. Когда выйдет твоя книга, ты обещал летом? Да, книга сейчас готова 90% текста. Просто в этой книге, сделать такой, мы в эту книгу собираем разные комментарии от разных известных геймеров со всего мира. Вот, где-то их будет порядка там 20-30. И есть там такие личности англоязычные, которые просто отвечают просто по 3 месяца. Такой, как Паша Бицепс, он мне раз в 2 дня в Твиттере стабильно пишет в личку, что все, Зевс, точно тебе отвечу. И у нас, в принципе, уже все готово, то есть мы уже и с издательством там как бы все решили. То есть все не хватает вот этих моментов. Как только мы полностью уже упаковываем, мы запускаем это все в печать и, планируем, по факту где-то месяца 1,5-2. Быстро скажу, что книгу писал реально несколько лет, работали очень много на ней и дал уже предварительно почитать и спортсменам, знакомым, которые не связаны с киберспортом, и просто людям, которые там интересуются, чисто для себя, для того, чтобы услышать их комментарии. А что там будет? Там будет путь становления, там советы какие-то? Будет вообще, в принципе, мой путь с самого начала до самого до нынешнего времени, то, через что мы проходили, что вообще происходило, как выиграли 4 чемпионата мира, уже 5, и, в принципе, все детали. Также будет отдельная там глава, это советы игрокам. Много всего, в принципе, как по мне кажется, интересного, и написано очень в таком легком формате, читается очень легко. Так, там будет рассказ о том, употребляешь ли ты наркотические вещества перед игрой? Во-первых... Тут было куча комментов, то, что вы вштырены там играете вот так. А по поводу употреблял, не употреблял, там в книге написано все.
потому что книга будет 18+, отчасти, вот, то есть там будет встроена такая тема, и, в принципе, я рассказываю, как это все было, как это были 80-е, знаешь, там, эти лихие 90-е, ну, а что? Смотрите, кто не знает, кто там пишет эти комменты, я скажу, что, ребята, сейчас уже на данном этапе 40% профессиональных турниров проводят допинг-контроль, чтобы вы просто понимали. При том, что они это делают очень красиво, ты просто сыграл турнир, и тебе, или сыграл, нет, матч, ты сыграешь матч, вот сыграл тебе, там, не знаю, там, стадию, там, не знаю, в групповой стадии, ты еще не в плей-офф даже, и просто тебе после матча говорят кому угодно из игроков, тебя, бац, трыц, все, пошел, сдал сразу. Моментально. Поэтому здесь это... А я думаю, что уже в 2019 году, а тем более в 2020, это будет где-то в 80-90% турниров этим будут заниматься. А мы будем играть, значит, на твоей лиге, которую ты менеджеришь, занимаешься, да? Да. CIS Sports, правильно. CIS Sports это лига, это на Faceit у нас самая профессиональная лига, ребята, на которой вы можете не просто выиграть денег, вот у нас там сегодня, на этом сезоне, за месяц вы можете там разыгрываться $10 000 призовой фонд, к примеру, но вы можете, в чем вообще эта фишка этой лиги, в том, что ребята, которые сделали платформу Faceit, они поняли одну очень важную тему пару лет назад, что есть система, по которой игрок, лестница, к примеру, да, в которой он может выйти ФПЛ. ФПЛ это, грубо говоря, тот дивизион, где играют самые лучшие игроки мира. И ты можешь туда пройти, даже ты можешь туда пройти. Если ты туда проходишь, то ты начинаешь играть с лучшими игроками мира, и там за тобой начинают наблюдать разные организации. Это везде анонсируется, что такой-то игрок прорвался в этот ФП, в этот дивизион. Вот. И есть реальные случаи, и они происходят постоянно, что когда чувак реально круто играет, туда прорывается, организации со всего мира смотрят на этого игрока, и если он им нравится, подписывают с ним контракт. Вот, допустим, с одним чуваком, которому было там 17 лет, подписали такой контракт, Робс, он сейчас играет за Mousesports, играет очень крепко, один из топовых игроков мира. Он просто вот таким образом прорвался. То есть всегда была проблема в киберспорте. Психолог нужен, когда у них половое созревание начинает, и они хотят телок вместо компьютеров, да, он им говорит, не надо тебе не смотри на женщин, вот тебе мышка. Брат, наоборот, мне кажется, правильный психолог должен сказать, тебе нужна девушка, иди развейся и приходи уже сюда с чистым разумом. Подписка на месяц стоит, целый месяц, чтобы шпилить на нашей лиге, стоит $4. Вводят они код либо Зевс, либо Чекила. Получают $4. Получают $4. Сара, ты понимаешь, сколько сейчас они ведут этих каналов? Не, ладно, будет скидка, да, 25%, да, по-моему. Не, было бы неплохо, если бы они 4 получали. Да, 25%. Слушай, еще у меня такая идея возникла. Мне просто недавно подогнали Invasion Labs всю вот эту историю, компьютер взорванный. Если тебе нужно... Я думаю, что я могу с ними поговорить, они могут тебе тоже подогнать, сделать новый или апгрейдить то, что жесткий комп сделали? Жесткий комп, это что значит? Мне сделали Invasion Labs, мне сделали комп, просто самое последнее, все. Ну, они тебе его сделали и дали, правильно? Сделали и дали, да. Я думаю, что если тебе нужно... конечно, нужно. А почему мне не помешает? Жесткий, мощный комп. Вот я сегодня стримил на своем. У меня вроде тоже жесткий, мощный комп. Да. Вот, я его покупал, у меня там $3 500. Просто системник, да? И вроде для меня мы выбирали с чуваком жесткий, но стрим не тянет так, как надо. Если чуваки могут сделать реально, чтобы... Да не, они сделали такой топчик, ты просто эти скину в Инстаграме, то, что у меня есть видос. Да. Реально, когда распаковывал, я обкончался. Вот хочешь посмотреть просто на вот. Ну давай, чтобы я тоже, может, чуть кончил немножко. Вот, посмотри, какой комп. Ого, ну реально. У тебя написано Зевс, Нави. Очень сильно. Посмотри с этой стороны, что у меня. Не, это мощно, братан. Ого, ну слушай, так у тебя тут целая какая-то лаборатория вообще. Да, я тебе о чем? Видеокарта 2080, то есть пиздец полный. i9 просто. Да, ну короче... Это последняя у тебя все. Да, но я тебе говорю, у меня как гелик 63. Ну, мощно. Да, ну короче, ладно, я поговорю, я думаю, что им будет заказать. Старичок буду, признателен. Это было бы круто, реально.
ходят Скорее слухи, всего, что ты звук идет с уходишь вебки, из а не из Na'Vi. микро. Зевса Почему? громче И что будешь слышно делать? намного. Из киберспорта то, что уходишь. Не, из киберспорта я не ухожу. В киберспорте я хочу как раз задержаться еще. А что ты будешь делать? Год, в принципе, год. Я планирую еще отыграть. Но отыграть хочется. Не хочется, знаешь, уходить вот в тот момент, когда уже все, типа, уже хана, команда уже ничего не выигрывает. Надо выиграть что. Да, вот этого не хочется. То есть я хочу понимать, то есть насколько как бы реально есть силы тянуть это движение, потому что за прошлый год, да, ребят, вы донатьте, Привет. кстати, не Когда забывайте, новый потому что, трек, как сам. ты реально Поставь классное лайк дело по делаешь. лайку. Что прошлый год, братан, мы реально слетали, по-моему, на 16 турниров. Это был и Китай, и Америка, постоянные перегрузы. Ну, короче, это очень сложно. То есть Да, я отвал- знаю, что это такое, летать до хера. Летать до хера, потом прилетать и сразу Ну, еще понятно. играть через пару дней турнир. От одного турнира к другому. Вот это почти 2 турнира в месяц. Понимаешь, Стара? Ну вообще как бы мозг взрывался. Мгм. И я понимаю, что либо мы должны менять график, либо просто уже мне вот 31 год, и я Ну, я понимаю, знаю, что это такое, надо. что, короче, на чемпионском уровне это играть, это непросто. Вот. Чем заниматься хочется? Хочется делать в итоге свои турниры и делать их самые крутые в мире турниры. Вот ты мне сказал насчет песни, я тебе могу Да. сказать, что мне вообще, в принципе, интересно любое разветвление IT, киберспорта, есть бабки, есть... Ну я не другие думаю, что я инвесторы. сейчас забегу и запою там, опа, ребята, Не-не-не, ля-ля-ля. Но ну, клипчик понятно. замутить вместе, что-нибудь крутое, Можно, трэшовое, можно сделать. вот это с удовольствием. Поэтому давай так, как бы, во-первых, тебе хочу сказать спасибо, что сразу быстро, оперативно откликнулся и пришел сегодня ко мне на стрим. Это как бы, надеюсь, я вижу, ты свой пацан, мы с тобой еще когда по телефону поболтали, понял, что вообще круто все будет. Я думаю, что найдем еще в будущем кучу точек соприкосновений, придумаем что-нибудь. Мне интересно дальше развиваться, все делать.